Хочу поделиться своим отзывом, своей новой покупкой. Это электрический чайник, о котором я так долго мечтала. Обратите внимание, идеальная температура для идеального момента. Ну, сейчас будем пробовать. Ну что, сейчас мы откроем эту коробочку. Обратите внимание на эту надпись «Осторожно, опломбировано». Здесь уже продемонстрированы все режимы чайника. Сейчас будем открывать. Ну что, я вскрыла пломбу, открыла коробку. Обратите внимание, здесь такая защитная коробочка. Жду не дождусь сейчас проверить этот чайник. Уже вижу, что он очень классный. Сейчас посмотрим, что здесь внутри. Второй отсек. Ну что, вот все, что было в коробке. Так, здесь сразу у нас инструкция по применению. Здесь можно ознакомиться, почитать. Здесь есть на русском языке. Это чайник от бренда Multin L Hot Pot Plus. Обязательно его почитаю. Здесь, значит, у нас блок для подсоединения. И сам чайник, это крышка. Посмотрите, какой крутой чайник. Сделан из нержавеющей стали. Он мне подходит к кухне моей, потому что у меня остальная техника тоже такая. Все очень качественное. Каждая деталь была упакована в свою пленку, я ее убрала. Ну что, я ознакомилась с инструкцией. Инструкция на русском языке. Вот на 6-й страничке видно, за что отвечает каждая кнопочка. Значит, у нас эта кнопка «Старт плюс». Эта кнопка у нас «Поддержание температуры». Здесь у нас нагрев по градусам. Вот, обратите внимание, градусы. И можно убрать звук. Ну что, я сейчас налила воду. Обычно я ее добавляю сразу фильтрованную. Обратите внимание на эту штуку. Здесь показан уровень воды. Минимум у нас 0,9, максимум 1,7. Я поставила сразу на максимальный объем. Здесь у меня удобно сразу находится розетка, и мы подключаем. Загорелся дисплей. Сейчас будем ставить чайник. Итак, сейчас мы включили чайник. Максимальная температура у нас была задана 100 градусов. Сейчас у нас уже 57 градусов. Затем с помощью этой кнопки можно поставить на поддержание температуры. Посмотрите, как смотрится этот чайник на этой подставке. Смотрится очень круто. Чайник у нас закипает. 93 градуса, 94. Кстати, если вы хотите сразу до 100 градусов кипятить, можно просто использовать эту кнопку «Старт-стоп». И чайник закипит сразу до 100 градусов. «99, 100». Все, наш чайник закипел. Вы услышали сейчас звук. Сейчас мы настроим режим поддержания температуры. Сначала мы регулятором настраиваем температуру, ну, до 90 градусов, допустим. Затем включаем эту кнопочку.
И настраиваем время. Ну, пусть будет от 30 минут. Диапазон бывает от 30 минут до 12 часов, шагом 30 минут. И чайник уже дальше автоматически включится. Начнет работать после выбора этой температуры. Очень довольна покупкой. Продемонстрировала я сейчас режимы температуры. Еще, правда, буду разбираться. И уверена, что в жизни он мне очень понравится. Очень удобно. Я сейчас настроила диапазон от 30 минут поддержания температуры. Здесь, видите, регулятор времени, градусов. Очень удобно. До этого у меня чайник вскипел до 100 градусов максимально. Рекомендую к покупке чайник от Multon L Hot Pot Plus. Каждой хозяйке он точно понравится. Очень удобно в жизни. Особенно тем, что можно настроить режим поддержания температуры. Крутой чайник. Обязательно буду его всем рекомендовать. И родителям тоже закажу его в качестве подарка.